Эта песня посвящается всем маленьким девочкам, причем не только тем, которым до 5, а также тем, которым уже после 5, после 50, до 50 и так далее. В общем, как вы уже поняли, эту песню мы посвящаем всем, так сказать, особям женского, прекрасным представительницам прекрасного женского пола. И в этой песне мы хотели показать, что каждая женщина, если она уже даже очень взрослая, все равно внутри остается маленькой девочкой и хочет, чтобы они заботились, берегли и любили ее всегда. Маленькая.